자막 제공 및 자막 제공 및 광고를 포함하고 있습니다. что дизайн это вообще все, что нас окружает. Все, что мы видим и все, чем мы зрительно соприкасаемся. Здания, улицы, города, брошюры, предметы, машины, в общем, все то, что сделано человеком. Дизайн это большое множество сфер. І не важливо, що це за продукт. Це може бути картина, це може бути сайт, інтерфейс. Дизайн це саме процес пошуку найефективніших рішень для вашого проєкту продукту. Називайте, як хочете. Це іскуство композиції. Дизайн, це візуальна комунікація. Одразу хотілося б говорити, що я, мабуть, буду більше говорити о рекламному дизайні, Це подмножество графічного дизайну в цілому. Приоритетной задачей рекламы является донесение какого-то смысла, донесение какой-то информации, которая потом заставит человека изменить свое восприятие, изменить свое поведение. Поэтому э, дизайнер, который работает в рекламе, это по сути э, манипулятор, который должен заставить человека измениться посредством того, что он создал. Такая вот коммуникация между людьми. Людьми, компаниями, которые передают, доносят какую-то информацию, какую-то атмосферу, настроение. Пас. Любые элементы, которые у нас есть, будь то фотографии, текст, или же э, дизайн интерфейса, или же дизайн логотипа, состоит из мелких частей и, э, то, как мы грамотно ну, или неграмотно владеем композицией, создает дизайн, плохой или хороший. Дизайн — это, прежде всего, инструмент. Инструмент для того, чтобы сделать нашу жизнь либо удобнее, либо интереснее. Это создание эмоций для конечного потребителя. Потому что то, как вы вас то как вы сделаете ваш продукт, то как вы повлияете на вашего потребителя. Дизайн простым языком ⁇ это решение задач визуальным способом. Если не простым языком... Есть головоломка. Человек должен, дизайнер в данном случае, видеть конечный результат, к чему он хочет прийти. У него есть его голова, знание подхода, его руки. И как бы он собирает кубик Рубика. И неважно, за сколько ходов, за 20, за 40 или за 100 ходов он соберет этот кубик Рубика. Это процесс по решению проблемы, которая по определению не может быть решена одним способом. Дизайн для меня — это создание порядка, порядка для людей, для лучшего понимания чего-то. Это создание чего-то вообще, в принципе. Цель — собрать головоломку. Дизайн — это создать что-то эстетически красивая, понятная для целевой аудитории, сохранив идею какую-то новую, а самое главное, сохранив функцию. Это работа. Это то, о чем часто забывают и думают, что это какое-то творчество без взаимных обязательств. Для меня это определенная философия, отношение к вещам, такой подход, когда тебе не все равно то, что происходит вокруг. Дизайн — это Идеальная смесь математики и эстетики.